Инцидент произошел в квартире на третьем этаже девятиэтажного жилого дома в Ногинске. В результате обрушились часть стены здания и перекрытие со второго по пятый этажи. Эпицентр взрыва находился в квартире многодетной семьи. Его причиной могла стать утечка газа, оставленного включенным на ночь для обогрева квартиры. В результате ЧП погибли 2 человека. Пострадали 15 человек, 2 из них находятся в тяжелом состоянии.